Билли Бонс, он же капитан, обладатель карты острова сокровищ, из-за которой все и началось. Много пьет и всегда простужен. Характер скверный, не женат. Черный пес, друг Флинта, охотится за картой острова сокровищ. Характер скрытный, не женат. Доктор Ливси, очень хороший и веселый человек. Характер общительный, не женат. Слепой Пью, тоже старый пират, хитер, жаден, ради денег пойдет на все. Характер мерзкий, не женат.